Дай народження в UPG, а подарунки отрываешь ты. Заправляйся, это до 22 литров пального. Последняя дата для Путина и большие проблемы для Зеленского. Первые прозрения Трампа и уникальная гольф-дипломатия в ША. Свежие заявления несвежего Медведева и панические настроения Ирана. Главные новости этого дня здесь и сейчас. Это программа 20 минут. Я, Ирина Услова больной не лечится, но возомнил себя психотерапевтом. После затяжной зимней то ли спячки, то ли попойки явился народу заместитель секретаря Совбез РФ Дима Медведев. В этот раз взялся за дела лекарские. У значительной части европейских политиков Медведев нашел русофобию, причем в острой форме. По его версии состоит она из двух чередующихся стадий – маниакальной и депрессивной. Примеры больных в маниакальной стадии – пациенты Макрон, Стармер, Ступ. Медведев добавил, что депрессивная стадия наблюдается у Фондер Ляйн, Кала, Зеленского и Саакашвили, зачем-то вспомним. И хоть его никто из вышеперечисленных людей ровным счетом в ноль не ставит и ни о чем не просил, но Медведев рассказал про лечение, достав из нафталиновых сундуков никому не страшный запылившийся орешник. Наилучший лечебный эффект по рецепту Медведева наблюдался в ходе совместного применения сильных седативных препаратов типа Калибр, Оникс, Искандер и мощного многокомпонентного транквилизатора Орешник. В особо серьезных случаях возможно применение применения ядерных нейролептиков типа Ярса и Сармата. Да-да, видели мы, куда долетают ваши и Сарматы, и Орешники. Приблизительно никуда, если вообще взлетают. А вот здоровым подружкам Медведева и Путина иммунитета добавит тюрьма. Марин Ле Пен приговорили к четырем годам тюремного заключения, а еще на пять запретили избираться в органы власти. Лидер французской ультраправой партии Национальное объединение Марин Ле Пен и восемь членов Европарламента признаны виновными в растрате средств, сообщает Ле Лепен приговорили к четырем годам тюремного заключения, два из которых условные. Она должна будет носить электронный браслет и выплатить штраф в размере 100 тысяч евро. Уточняется, что суд запретил Лепен избираться в органы власти сроком на пять лет. 12 помощников, проходивших по делу о нецелевом расходовании средств Европарламента, также были признаны виновными в растрате. Суд оценил общий ущерб в 2,9 миллиона евро. По версии следствия, Пен, будучи депутатом Европарламента в период с 2004 по 2017 год, наняла четырех фиктивных помощников. Они были устроены на должности помощников депутатов Европарламента и получали за это зарплату, хотя в действительности работали либо на саму Лепен, либо на ее партию. Среди таких помощников оказались телохранители, глава аппарата Марин Лепен, Кирилла Жеи, Помимо фиктивного трудоустройства, Лепен подозревается в причастности к схеме хищения денег, выплачиваемых ее партией в период с 2004 по 2016 год. Утверждается, что она якобы играла центральную роль в этой системе и позволяла своим близким соратникам обогащаться за счет средств ЕС. В Кремле ожидаема настоящая истерика. Негодники попирают демократию, разрывается род Путина Дмитрий Песков. Он с возмущением отреагировал на приговор лидера ультраправых Франции, подружки Путина и ретрансляторши российских нарративов Марин Ле Пен. Комментируя ее приговор, Песков отметил, что в европейских странах не гнушаются выходить за рамки демократии во время политического процесса. Как много всегда вранья и иронии в стейтментах Кремля о демократии, которой там никогда и близко не пахло. Действительно, все больше и больше европейских столиц идет путем попирания демократических нот, огорчился Песков. При этом в Кремле утверждают, что не хотят вмешиваться во внутренние дела Франции. Но в целом наши наблюдения относительно европейских столиц говорят о том, что там абсолютно не гнушаются выходом за рамки демократии во время политического процесса, добавил Песков. Кратко, но как же красочно, странно и от души поддержал Лепен Пен такой же, как она, дружбан Путина Витя Орбан. Сообщение со словами поддержки в адрес Ле -Пен, Орбан опубликовал в своей соцсети X. Он написал же «Сви Марин», «Я Марин», а также отметил аккаунт Ле -Пен. Начиная с января 2015 года, после многомиллионной акции «Же Сви Шарли» солидарности с расстрелянными журналистами газеты «Шарли Абдо», выражение «Же Сви» начало означать солидарность с жертвами терроризма. Иногда протест против действий, который некоторые считают ущемлением свободы слова. Причем тут это и ЛПН непонятно. На самом деле это у медведева и похожих на него полная шизофрения и маниакальная и депрессивная ее формы все там. Мы же знаем, как Россия обожает зеркалить свое поведение и состояние на других. Виной весеннему обострению Медведева активизация наших нормальных европейских партнеров, которые при этом являются жесткими противниками РФ и имеют близкий доступ к ушам и другим частям тела Трампа, чтобы доносить туда правду и не заливать тонну российской пропаганды. Конечно, нет. Так ответил на вопрос Трампа можно ли верить Путину президент Финляндии Александр Ступ в ходе семичасовой встречи с американским лидером и весьма продуктивной игры в гольф. Гольф дипломатия, которая Путину и не снилась. США сейчас находится в процессе разработки новых санкций против России на случай, если Путин откажется от прекращения огня в Украине или в случае его нарушения, заявил президент Финляндии Александр Ступ сразу после встречи с Трампом. И в ближайшее время Трамп предложит это с поддержкой 50 сенаторов. Штатов анонсировал вступ в санкционный разворот Вашингтона. Помимо санкционных рамок, ступ предложил Трампу загнать Путина в рамки часовые. Хорош тянуть переговорного кота за хвост. 20 апреля и не днем позже. Удачно называет эту дату для начала полного прекращения огня без каких-либо условий финский президент. Еще один плюс и символизм этого числа в том, что к этому моменту Трамп, который обещал закончить войну раз не за 24 часа, так за 100 дней, будет находиться у власти как раз 3 месяца. К слову, сам Трамп, давящий на борту президентского самолета Air Force One, заявил, что существует психологический дедлайн, когда в этом конфликте должен наступить режим прекращения огня. Это психологический дедлайн, сказал Трамп, когда его спросили, есть ли крайний срок для согласия РФ на сделку. Он подчеркнул, что не будет рад, если почувствует, что россияне лишь делают вид, что заинтересованы в этом. Все станет ясно в ближайшие дни, говорит Александр Ступи, отмечает терпение у Трампа практически лопнуло. Сколько веревочки не видится, а у американского президента это заканчивается терпение из-за тактики российского диктатора Путина по затягиванию прекращения огня в войне России против Украины. Прекращение огня. Крайний срок для этого и цена. Цена за нарушение fire. Вот что нужно миру сейчас. Вот что Ступ и обсуждал с Трампом. Я думаю, мы, вероятно, движемся в направлении, где американцы видят Россию такой, какой она есть. Другими словами, общее прекращение огня было согласовано Соединенными Штатами, Украиной и Европой, но не Россией. Россия нарушила полуперемирие, и я думаю, что Америка, и по моим ощущениям, президент Соединенных Штатов, также теряют терпение в отношении России. Я думаю, что это хорошие новости для взаимодействия и переговоров, так что это то, что я также почувствовал в выходные. Итак, во-первых, нам нужна дата прекращения огня. Я бы предпочел, чтобы это была Пасха, скажем, 20 апреля, когда президент Трамп будет у власти три месяца. Если к тому времени это не будет принято или будет нарушено Россией, должны быть последствия оплатить по счетам Путин будет санкциями. Максимальными санкциями считает ступ. И мы продолжим давление до 20 числа. Затем посмотрим, что произойдет, добавил он. Что мы слышим, это действительно изменение риторики американского лидера. А что мы увидим, так это шаги от Трампа в сторону России или бегом от нее. И уже тогда сможем оценить реальные намерения и решительность Дональда, рассуждает в моем эфире политтехнолог Тарас Загородний. Под грузом давления с разных сторон Трамп может прекратить исполнять этот сизифов труд, пытаться по-хорошему договориться с кровавым диктатором. Это такой хитрый намек от финнов. Ты же обещал за 100 дней все сделать. Вот и отвечай за свои слова. На Трампа уже давят многие обстоятельства. Во-первых, с россиянами ни о чем не договорились. Военные лобби тоже давят на Трампа, вот эти производители оружия. Потому что после этих фокусов с блокировкой различных элементов переданного украинцам оружия, европейцы начали задумываться, а нужно ли вообще им американское оружие? Это огромные деньги, счет идет на триллионы долларов. Общество тоже давит на Трампа, потому что он не отвечает за свои слова. Это выглядит жалко, поэтому они вынуждены менять риторику, и теперь надо следить за действиями и за руками. В то же время Трамп считает, что Путин не откажется от того, чтобы заключить соглашение, дабы прекратить войну в Украине. Я не думаю, что Путин откажется от своих слов о намерении заключить соглашение о прекращении огня, сказал лидер Белого дома. Он в очередной раз заявил, что Соединенные Штаты достигли прогресса в заключении соглашения о прекращении огня между Украиной и РФ. Но при этом Трамп более чем зол и просто взбешен на Путина. И по сути это впервые, когда мы слышим такого рода немилозвучную для бункерного деда мелодию из уст трампа что же выбесило американского президента в российском диктаторе услышим я был определенным образом разочарован некоторые вещи которые путин сказал за последние день-два имеют отношение к зеленскому он считает зеленского не заслуживающим доверия но он должен заключить с ним соглашение нравится он вам или нет я не думаю что путин откажется от своих слов намерение заключить соглашение о прекращении огня. Но уже вышел Песков и говорит, да это все трудности перевода, ведь фразы Трампа не закавычены, ничего он не зол. Ну да, главное верить. Также, очевидно, не без позитивного влияния Стуба, Трамп пригрозил вторичными пошлинами на российскую нефть, если Москва будет препятствовать прекращению огня в Украине. Если мы с Россией не сможем заключить соглашение о прекращении кровопролития в Украине, и если я буду считать, что это вина России, а это может быть и не так, но если я посчитаю, что это вина России, я веду вторичные пошлины на нефть, на всю нефть, поступающую из РФ, заявил Трамп в интервью телеканалу NBC News. По его словам, речь идет о пошлинах в 25 50% они могут быть введены в любой момент и вступят в силу в течение месяца, если соглашение о прекращении огня не будет заключено. Это будет означать, что если вы покупаете нефть из России, вы не сможете вести бизнес ША, сказал, как отрезал Трамп. Резкие высказывания президента Ша Дональда Трампа в адрес российского диктатора Владимира Путина отражают его растущее разочарование из-за отсутствия движения в вопросе прекращения огня в Украине. Такую тенденцию отмечает и агентство Reuters, анализируя новые заявления Трампа. Президент Ша Дональд Трамп недоволен поведением российского диктатора Владимира Путина, потому что он буквально наламывает его планы. В конце апреля будет 100 дней президентства американского лидера овоз режима прекращения огня в Украине и ныне там, считает советник руководителя офиса президента Сергей Лещенко. Понятно, почему Трампу не нравится это все поведение Путина, потому что 100 дней президентства будут уже в конце апреля, через месяц, а результата нет, отметил Лещенко. При этом он солидарен со Стубом касательно дедлайна в виде 20 апреля для Путина. И Пасха отмечается, и три месяца с момента избрания Трампа приключаются. При этом Лещенко убежден, как и Загородней. Нам нужна не только жесткая риторика, нам нужны убедительные, решительные, сокрушительные действия. И, соответственно, Трампу эта дата может зайти, но, чтобы она зашла, надо, чтобы глухим не был также Путин. А Путин на сегодняшний день демонстрирует совершенно другой подход, и Трампу это не нравится. Потому что при всем его возможном уважении, интересе и заинтересованности у Путине это не должно противоречить его глобальной линии. Линии на то, что он пришел и война остановилась. Те преграды, которые создает Путин, точно Трампу не нравятся, поэтому я думаю, он будет идти еще более жестко в своей риторике. Но нам надо не риторика, нам надо действие. Если будут наложены эти санкции, то они, конечно, должны привести Путина в чувство. Отдельно советник руководителя Офиса президента напомнил, что делегация Украины направлялась в Саудовскую Аравию на переговоры с более скромным предложением, чтобы попытаться достичь перемирия в воздухе и на море. В то же время тогда государственный секретарь США Рубио после звонка к Трампу предложил попробовать вести перемирие еще и на суше. Украина сказала, мы не против, мы только не верим Путину, потому что мы это уже проходили. Мы не против, давайте вам карты в руки, мы не будем преградой, но это ваша инициатива, которую вы теперь должны согласовать с Россией. Они, собственно, получили от нас этот мандат, но мы видим, что со стороны России такого согласия нет. И теперь для Трампа это вопрос личного политического достоинства. Я думаю, что он должен переходить к более радикальным действиям только потому, что Путин глух к его призывам, а надо действовать, убежден Лещенко. Но и нам от Трампа немного перепало. Американский лидер судит лидеру украинскому большие-большие проблемы. А что же пошло не так и огорчило Дональда Фредовича? Услышим. Я думаю, что Зеленский пытается выйти из соглашения по редкоземельным металлам. И если он это сделает, у него будут проблемы. Большие, большие проблемы. Мы заключили соглашение о редкоземельных элементах, а теперь он говорит, ну знаете, я хочу пересмотреть соглашение. Он хочет быть членом НАТО, но он никогда не будет членом НАТО. Он это понимает, поэтому если он хочет пересмотреть соглашение, у него большие проблемы. Жаль, что Дональд Трамп так и не понял еще. Мы никогда не подписываем ничего на невыгодных и несправедливых для нас условиях, при этом не получая ничего взамен, и в частности гарантии безопасности от США. Ведь в этом документе, причем в любой из его версий, представленных в ЗМИ, и приблизительно ничего нет о гарантиях. Зато в новых заявлениях Трампа вновь есть не весьма приятные заявления о том, что путь в НАТО Украине заказан. Так предлагайте альтернативу, мы же не против. Действует как спекулянт и использует войну в Украине для наживы, вполне заслуженно возмущается такими нападками Трампа и здания Политико. По сделке, которую он пытается навязать Украине ясно, президент США не видит выгоды в помощи союзникам. Президент США Дональд Трамп использует критическую ситуацию Украины в войне, как свою золотую бизнес возможность, пытаясь навязать Киеву крайне невыгодную сделку по добыче полезных ископаемых, пишет Политико. Согласно последней версии сделки, США получат половину доходов, полученных от продажи украинской нефти, газа, углеводородов, а а также почти все от ее металлов, критически важных минералов и других извлекаемых материалов. США также получат прибыль от любой инфраструктуры, связанной с природными ресурсами, включая дороги, железные дороги, трубопроводы, порты, терминалы и нефтеперерабатывающие заводы. США также будут получать все роялти и прибыли от природных ресурсов, пока Украина не выплатит Вашингтону не менее 100 миллиардов долларов какого-то военного долга. Это кардинально отличается от политики ленд-лиза США времен президента Теодора Рузвельта. Из Даниель напоминает, что во время Второй мировой войны США помогли 38 странам поставками и оборудованием на сумму около... 50 миллиардов долларов, а получили обратно только около 8. Более того, хотя по условиям сделки предполагалось вернуть неповрежденное оборудование, на самом деле его почти не осталось, и оно было продано союзникам по сниженным ценам. Однако сделка Трампа для Украины меньше похожа на ленд-лиз и больше похожа на неравноправные договоры, которые имперские западные державы навязали Китаю в 19 веке, отмечает Политико. При этом главное различие между этими неравноправными договорами и сделкой Трампа по минеральным ресурсам заключается в том, что они были навязаны противнику после военных побед, а не фактически союзнику. Хотя украинцы сокрушаются по поводу идеи выплаты репараций США, важно помнить, что Трамп требует не военной репарации, а выплаты в качестве возмещения за зло, причиненное побежденным агрессорам. Вместо этого президент США действует как военный спекулянт, безнравственно пользуясь моментом, чтобы нажиться, отмечает политико и эти туда же. Не имея по факту, чего предложить штатам, россияне пытаются заняться подменой понятий и действий. Москва и Вашингтон как будто бы приступили к переговорам о совместной добыче тех самых редкоземельных металлов, но в России. Сообщил глава Российского фонда прямых инвестиций, спецпредставитель президента по инвестиционно-экономическому сотрудничеству с зарубежными странами Кирюша Дмитриев. Редкоземельные металлы – важная сфера для сотрудничества «Безусловно, мы начали дискуссии о различных предказемельных металлах и проектах в России», сказал Дмитрий в интервью «Известия». По его словам, некоторые американские компании уже проявили интерес к предложенным российской стороной вариантами. Да-да, главное верить. Поверил своим глазами, надеемся, раскроет их американскому лидеру его личный духовный советник Марк Бернс, который посетил Бучу и Ирпень в третью годовщину освобождения городов от кровавого вторжения РФ и невиданного насилия и зверства россиян. О его визите рассказал главный раввин Украины Осман. По словам Равина, Бернс и его слова достаточно важны в формировании стратегии и политики США. Именно поэтому ему предложили посетить Бучу, и и Бородянку, чтобы он собственными глазами увидел последствия преступлений российской армии и послушал свидетелей. Увиденное глубоко поразило его. Он не скрывал боли, возмущения и искреннего сочувствия. Поделился Равин реакцией Бернса. И отметил, что Бернс это человек, который имеет возможность быть услышанным там, где принимаются большие решения. Пастор Хмар... Марк Бернс, американский священнослужитель, телевизионный проповедник и политический активист, который известен как личный духовный советник президента США Дональда Трампа. Бернс открыто выступает за республиканские ценности, подчеркивая роль религии в формировании политики США. Как один из ведущих сторонников Трампа среди религиозных лидеров, Марк Бернс неоднократно участвовал в предвыборных кампаниях и общественных мероприятиях, где продвигал его политику. Он также известен своей активной позицией по международным вопросам, в частности поддержкой Израиля и Украины. А этот визит – сильный символ поддержки. В Киеве же собрались представители со всей Европы. В столицу прибыли спикеры и вице-спикеры парламентов Бельгии, Великобритании, Дании, Эстонии, Исландии, Испании, Латвии, Литвы, Люксембурга, Норвегии, Польши, Португалии, Словении, Финляндии, Хорватии, Чехии, Швеции, а также представители Европейского парламента. Спикер Верховной Рады Руслан Стефанчук выразил благодарность коллегам за готовность быть рядом с Украиной. Он подчеркнул, что наша страна Ценит поддержку, которая помогает приближать победу справедливости и продолжительного мира. Этот визит сильный символ поддержки, солидарности и доверия. Благодарен коллегам за готовность быть рядом с Украиной. Ценим каждый жест, каждую встречу, каждое слово, каждое действие, приближающее победу справедливости, и продолжительного мира Украина чувствует плечо партнеров, и это вдохновляет, заявил Стефанчук. Сам Трамп по следам преступлений своего чуть ли не дружка Путина проехаться не спешит. Но вот за триллионом долларов в Саудовскую Аравию катнуть не прочь. Глава Белого дома в мае посетит Саудовскую Аравию. Но в самой стране хотят, чтобы визит состоялся После достижения прекращения огня между Россией и Украиной, пишет издание Axios. По данным источников издания, потенциальная поездка обсуждалась в последние недели между высокопоставленными чиновниками США и их саудовскими коллегами, в том числе в кулуарах переговоров о войне в Украине, которые проходили в Саудовской Аравии. Один из источников, осведомленный о планах, сказал, что одно из дат, которое обсуждалось для визита, было 28 апреля, но позже визит был отложен. Текущий план состоит в том, чтобы Трамп отправился в Саудовскую Аравию в День мая. На фоне угроз Трампа тем временем на случай эскалации США в полную боевую готовность привез свои ракеты Иран, сообщает издание The Grand Times. Уточняется, что пусковые установки подготовлены во всех городах, где есть подземные военные базы. Вооруженные силы Ирана подготовили ракеты, способные наносить удары по позициям, связанным с США на фоне постоянных угроз со стороны президента Дональда Трампа. Если Тегеран не согласится на новое ядерное соглашение на его условиях, сказано в сообщении. По данным издания, подземные военные объекты разбросаны по всей стране, спроектированы таким образом, чтобы выдержать авиаудары. Президент США Дональд Трамп, напомню, установил Ирану жесткие сроки для новой ядерной сделки. Он дал Тегерану, который продолжает стремительно развивать свою ядерную программу, два месяца на то, чтобы заключить новое соглашение. Ядерная сделка между Ираном, США, Россией, КНР, Великобританией и Францией была заключена в 2015 году. Договоренность подразумевала, что Тегеран будет беспрепятственно допускать инспекторов Макатена свои ядерные объекты в обмен на постепенное снятие западных санкций, а большая часть обогащенного урана будет вывезена за границу также требовалось, чтобы завод по обогащению урана Форда стал научно-исследовательским центром. Ранее Трамп пригрозил Ирану бомбардировками и вторичными тарифами, если Тегеран не подпишет с Вашингтоном соглашение по своей ядерной программе. В то же время Иран отказался от прямых переговоров со Штатами, несмотря на эти угрозы и призывы Трампа. По данным Associated Press, президент Ирана Масуд Пазышкиан заявил, что его страна оставляет открытую возможность не прямых переговоров. Никаких и разговоров об этом пока в стране война. Валерий Залужный вышел со срочным заявлением касательно выборов. Экс Главком на просьбу РБК Украина прокомментировать слухи о том, что он может пойти на выборы с партии Зеленского или что, возможно, он решил не участвовать в выборах. Вообще ответил так. Мой ответ на этот счет не изменился. Пока идет война, нам нужно всем работать на сохранение страны, а не думать о выборах. Различные слухи я не комментирую. Публикация РБК «Украина» с комментарием Залужного появилась на фоне материала журналистов издания «The Economist», названные источники которого сообщили, что у Зеленского как будто бы готовятся к проведению выборов уже этим летом. А нынешний президент Владимир Зеленский намерен также баллотироваться на второй срок. Источники в украинском правительстве сообщили изданию, что на прошлой неделе Зеленский как будто бы созвал совещание, чтобы поручить своей команде организовать голосование после полного прекращения огня, которое, по мнению американцев, может быть введено до конца апреля. В качестве вероятной даты за Economist также называет Пасху 20 апреля. Но действительно есть слухи, есть конкретные действия и законодательство, которое в Украине в рамках всех демократических процедур работает на отлично. Глава Центральной избирательной комиссии Олег Диденко рассказал, что Украине понадобится много времени для подготовки выборов, поэтому для этого нужно вносить изменения в действующее законодательство во время интервью нашим коллегам из Украинской правды он подчеркнул, что ВР придется делать это либо во время военного положения, либо уже после его отмены. Если исходить из действующих норм, то в течение месяца после окончания военного положения Центральная избирательная комиссия должна объявить парламентские выборы, и сам избирательный процесс должен длиться 60 дней. Что касается выборов президента, то Верховная Рада должна принять решение об их назначении опять же в течение месяца. Там избирательный процесс длится 90 дней, а не 60. На самом деле Украине нужно больше времени для того, чтобы подготовиться к демократическому голосованию, которое будет соответствовать стандартам. Впрочем, в обществе и среди политиков есть такой консенсус. Сначала должны проводиться парламентские выборы, а затем президентские. У нас очень много вызовов. Нам нужно принять закон об особенностях проведения послевоенных выборов – и в зависимости от того, что в этом законе предусмотрят, можно будет более конкретно говорить о сроках. Кроме того, Диденко сообщил, что Центральная избирательная комиссия работает над созданием нового механизма, который позволит миллионам граждан Украины, живущим за границей, принять участие в голосовании. Понятно, что наши 102 участка, которые существуют на территории посольств и консульств, не могут решить проблему. Поэтому мы создали три группы для разработки возможных изменений в законодательство. Одна из них сосредоточилась именно на голосовании за границей. Рассматривались различные варианты, начиная с электронного голосования почтового голосования, которое мы как ЦИК не поддерживаем, особенно для послевоенных выборов. Но все сошлись на мнение о таком варианте, как создание дополнительных избирательных участков за пределами посольств и консульств. И с этим связан как раз институт так называемой активной регистрации, рассказал он. По словам Диденко, идея активной регистрации заключается в том, чтобы граждане Украины за какой-то период до начала избирательного процесса могли подать заявление физически в посольство или онлайн, что они находятся за границей и хотят проголосовать. Уже на основании этих заявлений и дополнительной своей информации о местах концентрации украинцев, наши ДИП-учреждения смогут предложить МИД и нам создать дополнительные избирательные участки, отметил глава ЦИК. Внедрение механизма активной регистрации будет зависеть от того, поддержит ли это предложение Верховная Рада. Диденко также добавил, что ныне миллионы украинских граждан находятся за границей, хотя, по данным консульского учета, их там менее 400 тысяч. Как уместно говорит наш эксперт Тарас Загородний, пусть и наши партнеры сначала быстренько дадут нам побольше оружия, а вот тогда и о демократических инструментариях, и о избирательных процессах обо всем поговорим. Иногда человек теряет мужество, а иной раз кажется, что к разочарованию можно привыкнуть но это не так. С каждым разом они причиняют все большую боль. Такую боль, что становится жутко. Кажется, что с каждым разом ожоги все сильнее, и с каждым разом боль проходит все медленнее. Эрих Мария Ремарк. Тени в раю. Ирина Узлова. Наша программа «20 минут», друзья. Приходите к нам обязательно завтра. Буду ждать вас на этом же месте. А пока подпишитесь на YouTube 24 поставьте свои лайки, комментарии. Всегда приятно с вами пообщаться. Берегите себя. Увидимся и победим.